заброшен в край чужой, судьбы рукой жестокой. Тоскую я душой по родине далекой, и как воды глоток для путника пустыни, так русской речи сок, чтоб выжить на чужбине, мне нужен каждый миг. Но жажду успокою средь чтения русских книг я пушкинской строкою. Вот вновь раскрыл я том его стихотворений, забилось сердце в тон волшебной лире. Гений вдруг вырвалось из уст, хоть знаю слово в слово, стихи я наизусть, во мне зажег ты снова. Ты снова пробудил то чувство, что добрее, светлее всех светил, и радует, и греет. Во мне воскресли вновь души порыв прекрасный, и слезы, и любовь, и музы голос страстный. Цветет язык родной твоим весенним словом, и слог я мерю свой всегда твоим глаголом. И дышит ровно грудь в час грусти или сомнений, мой озаряет путь поэта, добрый гений.